Она проползает по берегу, камешками шурша. Движется словно время, уверенно, но не спеша. Ей ничего не найдено и ничего не потеряно. А может быть, все иначе, медленно, но уверенно. Она об этом не думает, просто ползет и все. Знает время приливов, свой дом на себе несет. Ведома внутренним компасом через тюленье стадо, знает, где юг, где север, а больше ей и не надо. Многие меня спрашивают, ты никуда не спешишь? А как же карьера, деньги, слава или престиж? Разве тебе не хочется масштабности и размаха? Хочется, но я уже видел, как ползет черепаха. Я отвечаю, конечно, все брошу и побегу, и остаюсь с черепахой на каменном берегу. Где-то в карьере и славе тают размытые лица. Что она знает такого, чему б я хотел научиться? Вот что мне непонятно. Ей миллионы лет, а после смерти глупая не оставляет след. Может, свой след оставить не входит в ее задачи? А может, она это делает как-то совсем иначе? Лица снова выныривают. Ну что ты опять застрял? Разве тебе непонятно? У каждого свой ареал. Пора возвращаться в город. К ночи вода прибывает. Слушай, мы еще встретимся. Черепаха кивает.